Канал «Мой есть» представляет сказки у камина. Предлагаю запастись чаем с печеньками. Приятного прослушивания. Дарья Рычкова. Сказка про скрипачку. Читает Дарья Умерова. Здравствуй, дорогой читатель! На этот раз я хочу поведать тебе историю, произошедшую однажды с обыкновенной школьницей Дашей. Она со своей семьей жила в обычной городской квартире на 8 этаже и ничем не отличалась от своих сверстников. У нашей героини была собственная комната, где она проводила все свое свободное время. В этой замечательной комнате стоял большой шкаф. На его полках располагалось множество игрушек, статуэток, всевозможных подделок из соленого теста, пластилина и глины. Среди всего этого великолепия сильно выделялась фарфоровая скрипачка, стоящая на самом видном месте. Эта статуэтка представляла собой изящную, на удивление тонкую и хрупкую девушку со скрипкой в руках. Даша очень ее любила и иногда, приходя со школы, разговаривала с фарфоровой красавицей. Одним обыкновенным вечером буднего дня девочка, как всегда, вернулась из школы. День выдался сложный, и поэтому она очень устала. Даша сделала уроки, собрала портфель, и вдруг, перед сном, ей захотелось полюбоваться своей скрипачкой. Она подошла к статуэтке и начала разговор. «Знаешь, как бы мне хотелось отдохнуть! Давай поменяемся местами, а то совсем нечестно получается. Я кручусь, как белка в колесе, работаю, не покладая рук, ты же стоишь на полке и бездельничаешь». Скрипачка ничего не ответила, а девочка легла спать. Ночью Дашу разбудил какой-то шум. Она открыла глаза и увидела, что фарфоровая скрипачка спрыгнула со своей полки на пол и медленно направилась в сторону кровати. Потом, вновь подпрыгнув, она оказалась на Дашиной постели. «Ты, кажется, хочешь поменяться со мной местами?» – спросила она. «Хочу! А разве это возможно?» – удивилась Даша. «Нет в жизни ничего невозможного», – мудро заметила скрипачка. «Только я прошу тебя об одном. Подумай, ты точно этого хочешь?» «Да, точно!» – заверила ее Даша. Скрипачка в ответ лишь бросила на девочку укоряющий взгляд и тяжело вздохнула. «Ладно, пусть будет по-твоему». И с этими словами она щелкнула пальцами и превратилась в живую девушку, а Даша стала фарфоровой статуэткой. Волшебница поставила ее на полку вместо себя и дала ей свою скрипку. Поначалу девочке нравилось стоять на полке. Она с радостью думала: «Как замечательно! Я стою на самом видном месте! Завтра все будут мной любоваться!» Но вскоре девочке очень захотелось спать. У нее устали руки, затекли ноги, а на утро резко одолели голод и жажда. Простояв так целые сутки, Даша очень устала и с грохотом упала на спину. Этот звук и разбудил мудрую волшебницу. Она подошла к полке, взяла Дашу на руки, поднесла к лицу и понимающе спросила: «Ну что, устала? Я просила тебя обдумать твое желание, но ты меня не послушала». «Да, я знаю, что была не права», – всхлипывая, начала говорить Даша. «Умоляю, прости меня и преврати обратно в девочку. Я больше не буду сетовать на свою усталость. А еще я сильно заблуждалась в том, что ты бездельница. Неподвижно стоять на полке и держать скрипку – это великий труд». Услышав эти слова, девушка улыбнулась и снова щелкнула пальцами. Все встало на свои места. После этого случая Даша стала реже сетовать на свою усталость, а также начала обдумывать все свои желания. А что же волшебница-скрипачка? Она, как и прежде, стоит на полке.
Лишь иногда в ночной тишине по комнате разносится нежный голос ее скрипки.